О. Итак, всем привет! С вами Женя, и вы на канале Монстр ТВ, И сейчас со мной мой друг. Эй, привет Эй, нет, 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 зони. нет, Начинаем. Всем привет! С вами ещё. Давайте, ребят, бегим, бегим отсюда. Это, как вы уже поняли, МТЗ. Мне одним дал халявный пак. Что так, есть... Да, рюкзак дал. Может быть пак. Сейчас я даже посмотрю, на сколько он. Ой, я все нашел. Время 23.09. Нет, не настоящее время. Настоящее время. 2020. -20, ну, 2020 Ну да. Так, скок на... Так, что я запрыгиваю на крышу и смотрю, насколько у меня рюкзак. А я упаюсь. Ага. Нет, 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 не падай сзади тебя зомби. Расскажу. Я еще не нашел, но не буду брать. Потому что у меня уже есть одни. не еще... нашел. Так, Стоп. Вот. смотрим. Пойдем потом. На военку? Наверное, да. На 88 сладов! я грелку нашел еще что-то напиши ему типа тоже нажми на x и напиши типа дайте пожалуйста ребята хорошие тут админы люди ссылка будет в описании э, версия 115 Ты увидел, что написал? А, дмины, дайте, пожалуйста, дайте рюкзак, пожалуйста. Увидел? Нет, нажми на X, Ну какой X? А, на F1? На И. Какая Это где русская? О, О Вип, вот. рублей. Я могу купить. Увидел? Да, вот второй О, вс, сопаса. Это ты написал... О, вид только сегодня стоит 50 рублей. Да да, конечно, только сегодня. Не, он только сегодня. Да? Га-гам. Пауза. Алло, мам. Жак, у меня рюкзак есть. Как называется? Не знаю, где посмотреть. На буковку О нажимаем. Так, друзья, все, мы продолжаем, продолжаем. О, у него мест 8, 12 соток. Как? 12. Еще нашел мне нужен пистолет. Да, мне тоже нужен, нужна пушка. Ой, я нашел, я нашел, нашел, нашел. Есть? Наш банка соды. Надо быстро куда-нибудь сесть. Да, Главное, что... По-моему, в этом городе больше... О, не, колесо нашел, прикинь. Вот это достижение. Жок, у меня два пистолета есть. Прикольно. И, и патроны даже есть. А, мне -а -а, меня зомби палит. Как мне его убить? Без топора, без ничего. У меня есть пистолетики. Я а нашел. Админы, посмотрите это видео как-нибудь. Так, я еще утаюсь, тут утаюсь. А что... вообще заходите на этот сервер, все играйте, сервер хороший, админы вроде добрые. Да, они не нужны. Э, дол... Ну как? В жизни нужны доллары, а, а потом ты. ты можешь мне доллары отдать, ты не еще. Ой, я машину нашел. Там. Это, ли, это не ли тебе пишет администратор? Ты где доллары взял? Шимо, шимора. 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 Он мне пишет. А, да, вот Шимора, это вот он, есть чувак. У него убито зомби 23. О, машин не хватает. Это услышал не то, заправить и поставить. Три колеса. Да блин, у меня одно колесо тут. А, бьют, бьют люди, люди, могу умереть хорошим рюкзачком. Все обычно машина пустая, как всегда. Там можно замыкаться. А машина, знаешь, какая? А. Спортивная такая. Люди, люди видите, вот как-то тачки есть, но без ничего. На зомби гоняются, у них по патроны это этого не вот тратить у меня 12 патронов только да, конечно игроков тут очень мало, О, я, что... я еще ствол нашел так что надо заходить, подписываться я... на мой канал на канал Денис ТВ кстати, я фильм... ствол нашел. Я, я нашел я нашел, я нашел две УЗИХИ и у нее 30 патронов у меня есть пистолет ой я велосипедчик нашел. Я велик нашел. Ему нужно два колеса. Велосипед был кверх ногами. Надо, а я на У меня хавчиков все нормально. Мне только надо это. Одежду найти, рюкзак есть. И два ствола у меня есть. Ой, я бензобак я находил. А что такое хим свет? Я меня одним... Меня в свою машину подпахнул. На машине гоняется. Нифига, я на тачке еду. О, я меня одним попыхнул, администратор тебе. Ну что-то пишет скажу, в чате. я ему еще типа написал админ, такой меня себе, я с вами покататься хочу. Он мне привез до колесо, до, колеса, до Он... Он... Он, Он мне зомби бьет. Он мне рюкзак У меня аптечки. У меня аптечки. У Да, он, наверное, и убил. Ладно. А у меня опять цветы пахнут ну, мы будем мы со всеми прощаться. Прощаться надо. Ладно. Всем спасибо за просмотр, кто был на моем канале. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, подписывайтесь на канал Где мы с тобой Заходите на этот э, сервер. Сервер очень хороший, так что всем спасибо за просмотр и пока.